Ты когда-нибудь чувствовал это странное напряжение между вами, когда вроде бы все близко, почти происходит, но будто что-то не пускает дальше? Ты целуешь, она отвечает, но внутри остается ощущение, что ты стучишься не в ту дверь. И самое болезненное, ты не понимаешь, почему. Потому что тебя учили действовать, а не чувствовать, учили брать, а не слышать. И сейчас я хочу сказать одну важную вещь, которая может изменить все. Женщина открывается не от силы и не от правильных движений. Она открывается от ощущения, что рядом с ней мужчина, который умеет быть медленным, внимательным и живым. Большинство мужчин думают, что поцелуй — это просто поцелуй. Контакт губ, чуть страсти, чуть напора, и дальше все должно пойти само. Но для женщины поцелуй — это разговор. Не словами, кожей, нервной системой, дыханием. И если ты говоришь с ней на чужом языке, она может улыбаться, но внутри будет закрываться. Есть зоны, к которым прикасаются все, и есть зоны, которые почти никто не замечает. Не потому что они скрыты, а потому что к ним можно приблизиться только в правильном состоянии. Эти места не реагируют на спешку, они не отвечают на желание получить. Они раскрываются только тогда, когда женщина чувствует, ее не торопят, ее не используют, ее слышат. Первое, что важно понять, женское возбуждение не начинается с желания секса. Оно начинается с ощущения безопасности, с тихого внутреннего «мне здесь можно». И именно поэтому самые сильные реакции рождаются там, где мужчина не давит, а присутствует. Первая зона — это место, где женщина впервые решает, можно ли тебе доверять телом. Это не губы, это не шея, это угол между плечом и основанием шеи, там, где кожа особенно чувствительна к теплу и дыханию. Большинство мужчин либо пропускают эту точку, либо касаются ее слишком грубо, а зря. Это зона, где женщина чувствует не возбуждение, а разрешение. Когда ты приближаешься туда медленно, почти не касаясь губами, когда сначала появляется тепло, дыхание, пауза, ее тело начинает реагировать раньше, чем она осознает это. Плечи опускаются, спина становится мягче. Это момент, когда ее защита трескается. Вторая зона — это неочевидное продолжение поцелуя, о котором редко говорят. Это линия вдоль нижней челюсти, ближе к уху, но не само ухо. Там, где заканчивается лицо и начинается уязвимость. Поцелуи в эту линию действуют не как страсть, а как близость. Женщина чувствует, что ты рядом, слишком близко, чтобы играть роль. Если ты задерживаешься там чуть дольше, чем принято, если не спешишь двигаться дальше, ее дыхание начинает сбиваться. Это не театральная реакция, это нервная система перестраивается. Она перестает контролировать момент. Третья зона — одна из самых недооцененных. Это пространство между ключицами. Большинство мужчин либо игнорируют его, либо считают нейтральным. Но именно здесь женщина особенно чувствует намерение. Поцелуй в этом месте не вызывает вспышку страсти. Он вызывает ощущение «он не спешит, он здесь». И если ты задерживаешься там чуть дольше, чем принято, если не спешишь двигаться дальше, ее дыхание начинает сбиваться. Это не театральная реакция, это нервная система перестраивается, она перестает контролировать момент. Четвертая зона — одна из самых тихих, но самых сильных. Это верхняя часть спины, чуть ниже шеи. Да, именно там. Когда мужчина целует туда, женщина чувствует, что он не смотрит, а чувствует. Это зона, которую невозможно поцеловать случайно. Если ты оказываешься там, значит, вы уже близко. И если поцелуй медленный, теплый, без давления, женщина начинает расслабляться так глубоко, что сама этого не ожидает. Иногда это проявляется в тишине, иногда в том, что она сама прижимается ближе. И пятая зона, самая тихая, но самая сильная. Это не место на теле, а момент между поцелуями. Да, именно так. Пауза.
Та самая пауза, которой мужчины боятся, когда ты останавливаешься, остаешься близко, но не продолжаешь, когда между вашими губами остается несколько сантиметров, и ты не спешишь их закрыть. Для женщины это момент, когда желание начинает жить собственной жизнью, потому что ты не забираешь, ты оставляешь пространство, и в этом пространстве ее тело начинает тянуться к тебе само. Большинство мужчин думают, что нужно делать больше, быстрее, Сильнее. Но правда в том, что женщину открывает не действие, а его отсутствие в нужный момент. Не поцелуй, а ожидание следующего. Не напор, а тишина между движениями. Женщина никогда не скажет тебе «поцелуй меня вот здесь и вот так». Не потому, что скрывает, а потому, что это невозможно объяснить словами. Это можно только почувствовать. И если ты научишься быть внимательным к ее дыханию, к микродвижениям, к тому, как она меняет позу, ты увидишь все сам. Когда мужчина целует не ради результата, а ради ощущения, женщина перестает держать контроль. Не сразу, медленно, красиво, добровольно. И в этот момент поцелуй становится не началом секса, а началом близости, той самой, которую невозможно забыть. Самый большой секрет в том, что эти зоны работают только тогда, когда мужчина сам спокоен внутри, когда он не боится пауз, когда ему не нужно доказывать. Женское тело чувствует это мгновенно. Оно либо открывается, либо закрывается, без объяснений. И если ты когда-нибудь хотел быть тем мужчиной, рядом с которым женщина раскрывается сама, начни не с техники, начни с темпа, с внимания, с умения быть рядом, не торопя. Потому что поцелуй — это не то, что ты делаешь губами, это то, что ты создаешь между вами. И если ты почувствовал, что это написано не вообще, а именно для тебя, значит, ты уже на шаг дальше, чем большинство. И если хочешь продолжение, где мы пойдем еще глубже,